Погодка не самая хорошая. Но для караката работа. Надо съездить, найти, пробить дорогу на делянку. Найти делянку. В такую погоду сейчас поедем искать делянку. Снег метет. Снегу полно. Как каракат пойдет по снегу, посмотрим. Задний кардан у меня уже был давно нивовский, под родной нивовский, по длине все сделан. А вот передний был пока на жигулевских крестовинах. Теперь будет также на нивовских крестовинах вот карданчик самодельный. Чтобы одинаковые крестовины в запасе есть. Чтобы одинаковые крестовины, если что, перебить. Кардан поставили в полевых условиях. Снегу вот. До пол колеса почти, блин. Какого пола? Порядочно. Все, карданчик на месте. Будем продолжать движение. Едет спокойно, только на пониженных. Вторая пониженная ползет спокойно по снегу. А так начинает плясать. Нам надо вот тот угол, там будет дорога. По лесу снегу меньше, чем по полю. Вот пробивали дорогу, когда сюда ехали. Не знаю, видно, не видно, кузов, фаркоп по снегу ползет. И кузов он стучал, гармошка такая на снегу. Снегу много очень. О, показывает, сколько снегу, давай. О! Наша дорога, пробиваемся, уже полкилометра пробили. Нам еще надо пробиться полкилометра больше. Только ветки, смотри, аккуратно. Да, Серег, я и тебя буду снимать. Это просто жесть.
Где-то протямкал, щетка улетела. Щетка, дворник улетел. Не знаю. Ладно, другой пацан. Переходим на повышенные. О. Да.